что ты делаешь? Мама. М, Мам. Что? Оторвал? М. Давай, вези машину на СТО. Везешь? Да. Перевернул? Да. Ба. Мама. М, Что? Плачет машинка? А чё она плачет? Упала? Да. Все, она улыбается. Тра-та-та-ра-та-ра-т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 а. Класс? М. На СТО? Ремонтируют ее? Да. Мама. М, Мама. м. Вань. Вань. Перевернулась машина? ДТП? А ты зачем ей глазки оторвал? Вань. Там вот лежат глазки, да? А зачем ты их оторвал? Гау. Хотел Гоу приклеить? У Гоу есть глазки. Мама. Вань. Вань. А, тут поддирал, да, наклеечки? Да. И там поддирал. Везде поддирал ты, да? Да. А зачем? Захотелось? Ну, ладно. А у тебя есть еще машинки? Еще одни глазки Маквину клеишь? А зачем? У него будет 4 глазика? Да. Класс. Усердно так клеишь их. Нет. Не приклеились. Да. Да, ну это же не... О, приклеил! О, какие глазки у Маквина теперь. Да. Класс. Да. Мама. М. Да.